Вы же знаете, как бывает. Когда я не могу уснуть, то ем. Мой проигрыш тем же. Это новая лампа? Вот телефон. Я не буду всего пару. Ни о чем не беспокойтесь. Пожалуйста, очень прошу, не заходите в спальню. Там беспорядок. Как скажете? Пожалуйста, не заходите в спальню. За кого меня понимаете? За ищейку? Тем временем в спальне как раз заканчивал головоломку. Когда услышал призрачную музыку Дима, который так отчаянно хотел посмотреть.